Всем привет! С вами Юляша Милаша и сегодня я снимаю тег. Первый тег на моем канале. И этот тег будет посвящен знакомству. Ну что ж, поехали. У меня есть вот такая распечатанная бумажка, на которой написано все вопросы. Эти вопросы я взяла в интернете. Да, итак, давайте поехали. Первый вопрос. Здесь есть что предупреждает? 10 вопросов. Но видео может получиться очень маленьким, но все равно сниму. Твое имя. Мое имя Юля. Да, мое имя Юля, поэтому мой канал называется Веляша Милаша. Второй вопрос. В каком городе ты живешь и твой возраст? Я живу в России, мой город ⁇ Севастополь. Мой возраст мне 12 лет. Ну, 13-й год пошел, он исполнился 15 декабря, 12 лет. И третий вопрос. На какую тему ты будешь снимать свои видео? Я буду снимать на разные темы. Как на оформление, как влоги, теги и многое прочее другое. Пятый, э, четвертый вопрос. Как часто будут выходить свои видео? Мои видео будут выходить, ну, как можно чаще. Пока я смогу их смонтировать, выложить. Ну, не знаю, как лучше чаще я буду почти каждый день. Пятый вопрос. Есть ли у тебя ник? Если есть, то его значение. Нет, у меня нету ника, значит, у него и нет значения. Я не знаю, какой у меня ник, но я еще себе не придумала ник. Ну, ну, пускай будет Юляша Милаша, его значение то, что... Так, называется мой канал. Просто мои Слово Милаша, потому что мою кошку зовут Милана, я решила взять ее имя вот, и делать Милаша. Э, шестой вопрос: почему ты решила снять, не, решила снимать видео? Просто так. Я давно давно уже снимала видео, этих видео сейчас нет на моем канале. Э, и потом захотела дальше продолжить, но все эти видео я удалила специально, потому что они были, ну никакие они были вообще на тематику кукол. Так вот, и решила снимать сейчас уже влоги, всякое такое. Седьмой вопрос. Пробовала ли ты себя в съемке видео? Нет, я не пробовала. Но ну, только если у подружки на канале я снималась на ее камеру. А так... Нет, нигде не пробовала. Следующий вопрос, на какое устройство будешь снимать видео. Я сейчас в данный момент снимаю на фотоаппарат. Также скоро куплю себе э, камеру, такую, ну, классную камеру. Очень понравилось и нашла себе. Также куплю штатив, чтобы можно было хорошо снимать. Ну вот так вот. Девятый вопрос. Как узнала о Ютубе? И кого смотришь на Ютубе? Я узнала о Ютубе в интернете. Просто искала, сидела в интернете и вдруг нашла Ютуб, решила зайти, и тогда уже появился мой канал все мои подписчики, ну и так такое прочее. И, и кого-то срочно это влияет, смотрю. и Бангай, Марьяна Рома, и Мария Норо, Мария Клей, и, ну, и много прочего другого. И последний десятый вопрос. Передайте другому начинающему видеоблогеру или другу. Я передаю этот это текст своей подружке Маше. Ее канал Мария Клей. Так что, Маша, принимаем мой это. И я хочу очень посмотреть, как ты выполнять будешь эти все задания. Ну, точнее, вопросы. Все эти вопросы я скину тебе в ВКонтакте. Кстати, в описании будет моя группа. Кто не подписан еще на мою группу, так что подписывайтесь. А сейчас всем пока. Всем пока-пока. Ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. И также на мою группу. Пока!